кто же занимается проблемой храпа. Чаще всего эта проблема многогранная и требует направления в нескольких области. Это проблемой занимается и врач-оториноларинголог, и врач-сомнолог, и врач-невролог. Как же поставить диагноз правильно и начать лечение? Ну, это начинается все-таки с записи к врачу, и уже непосредственно с врачом определяется определенный алгоритм обследования и выбирается определенная схема лечения. Лечение бывает и консервативное, и хирургическое, но уже непосредственно после записи определяется весь объем данного обследования и лечения. Дорогие пациенты, если вы столкнулись с этой проблемой или ваши родственники, пожалуйста, не занимайтесь самолечением, не пытайтесь как-то лечить себя с помощью советов. Обязательно записывайтесь к врачу и уже вместе с ним определяйтесь, как дальше быть. Здоровья!